Вот наша кошка. Сейчас покажу котят. Вот где-то. О! Он там. Как он туда залез? Кис-кис. Кс-кс-кс-кс. Идем сюда. Вот котенок. Вон там второй. Не идет. Тогда я к нему пойду. Сейчас. Вот он. Они уже подросли. Этого мы пока что не назвали. А это львенок. Ну, похоже. Ну, похоже. Ну, правда похоже. Их было 3, но одного мы соседу. У них кошка пропала, и мы отдали им одну кошку. Котенка, то есть. Его звали Терминатор. У него были разные глаза. Я серьезно. Сейчас покажу ту кошку большую. У нее тоже разные глаза. Сейчас. У нее очень странные глаза. Смотрите. Так, покажи глаза. Ё-моё, не хочет. Вот, видите? У него разные глаза. Один такой желтый, а другой такой голубо... Не знаю, как это. Серовато... Серовато-оранжевый. Полусерый, полуоранжевый. Да. Вот они. Львенок. И тигренок. Я его так назову. Тигренок. Львенок и тигренок. Это... А это тигроленок. Да. Был еще и Терминатор. Я про него уже рассказывал. Бьет. Сейчас я с ним поднесу. Сейчас. Вот беру. Хватает.
Сложить. Видите? Хватает. Пока всем. Все. Я вам показал ландшафт коту. Все, пока.